Это Майнкрафт, но я лечу на другую соту. Вот мы и заспавнились. Для тех, кто не понял, в каждой соте разный биом. Посмотрите на это ровное озеро. Добудем чуток дерева. Камушка. Я только зашел, тут уже что-то горит. Забыл сказать, наша цель алмаз. Прыжок. Посмотрите, там изумруды. И даже возле меня есть 3 изумруда. Я просрал, потому что копал каменной киркой. Может, в этой пещере будет алмаз? Ладно. В пещере ничего не оказалось. А вот на горе что оказалось? Быстрее строимся. И... Я же не допрыгнул, у меня голод. Вот мои алмазики. Зачем я сюда шел? У меня только каменная кирка. Может быть, в пещере будет железо. А ну иди отсюда, зомби. Да, пока что ничего не вижу. Что?